На поле черные костры, идет обстрел из града. И кто подумать даже мог, что брат пойдет на брата. Не нужно ваших нам забот, не нужно нам то царство, в котором правды давно нет, в котором царь и рабство. Мы не продали страну за тот зеленый доллар. Здесь только наш казацкий дух, поверь, и он не сломлен. Не нужно нам чужих земель, не претендуем, братцы, но за свое поднялись все, теперь война локаций. Мы не подарим вам страну и не опустим руки, а то, что слышите про нас, это всего лишь слухи. Мы все хотим заснуть спокойно и проснуться в мире, где больше нету выстрелов в свободной Украине. Но до тех пор мы будем целостно стоять стеной, пока в наших домах не будет полноценный покой. И желто-синий флаг мы гордо поднимаем ввысь. Каждый солдат, прошу тебя, домой живым вернись. Мы не меняли наши флаги и не топтали ваши. Мы не хотели воевать, подумали бы дважды. Но если ты с войной пошел на Украину, то патриоты всей земли тебе покажут силу. У этой песни нету будущего, знаю, брат. Ведь голос правды на радейке точно не формат. Судите, как хотите, но здесь каждая строка для патриотов, кто в своих руках держит АК. Кто смело стал на стражу Родины, покинув дом. Для патриотов, кто находится в зоне АТО. Для украинцев, что восстали. Для всех, кто с нами отстаивает нашу Родину от стаи гиен. Герои вечно будут жить, о них слагают песни. А управленцы там сидят в своем уютном кресле. Они не видят слезы матерей, не слышат стоны. Им непонятен страх остаться без родного дома. И не забудем никогда тех подвигов отважных. Вы стали гордо за страну, а вас уж знает каждый. И я горжусь, что украинец, что родился здесь, в стране, где у людей превыше денег слово «честь».